Самуил Яковлевич Вашак. В лесу над росистой поляной. В лесу над росистой поляной кукушка встречает рассвет. Чеши ее голос стеклянный, звучит как вопрос и ответ. И память о летнем рассвете я в город с собой унесу. И пускай мне зимою о лете напомнит кукушка в лесу. Припомню лагерь палатки на самой опушке лесной и птицу, игравшую в прятки в рассветном тумане со мной.